Друзья, коллеги, знакомые, всем привет! Я ушел с графика 5.2 и начал работать в своем графике, так сказать, ушел в вольное плавание, поэтому объявление, если вам нужна где-то помощь со строительством дома, с внутренней отделкой, или мы можем как-то поработать в партнерстве, возможно, у вас там строительная фирма, или вы где-то работаете в компании, которая занимается строительством и отделкой, то буду рад посотрудничать. У меня есть опыт и в стройке, и внутренней отделке. Пишите, звоните и обсудим, какие варианты у нас могут быть.